Вот выехали на шоссе. Не будем говорить какое, но шоссе. Скоростное шоссе. Да, гнали сейчас по вот такой грунтовой дороге. Петрович. 75 километров в час разогнали его. Ну это он на заднем, на полном. Но это только на заднем приводе, да, полный не включали. Сейчас поедем обратно, не снимали, кончается у нас зарядка, снимаем телефоном. Сейчас поедем назад, попробуем заснять на скорости и будем уже двигаться к пикнику, да? Да. На костер будем жечь и пить чай будем. А потом поедем домой и на обратном пути, может быть, еще разок грацанем через большую лужу. Да. План Потому что такой. штурман и оператор очкует ехать в грязь с Витей. Вот, поэтому я пойду пешком вокруг и буду снимать это все. А Ну, Витя короче, поедет. да. Вот такой план у нас на ближайшее время. Да. Хотели сегодня взять парней, но они все спят и прозевали отличный прокат. Красное шоссе с Виктором. Ну вот, мы приехали, короче, на место, где будет проводиться наш, как бы так. Сейчас будем разводить костер. Печь картошку. Да, пить чай и печенье есть. Самый надежный розжиг. Это, конечно, не бензины, не жидкости какие-то там с магазина, которых может и не быть. Вот у нас здесь костер. Вот уже развели. Сейчас будут угли и будем жарить картошку. Вот так у нас. Такие вот дела. Вот. Перевальчик такой. У нас мачете, топор. Рубим дрова для костра. Нож. Вот, закинули картошку с колбасой в фольге. Вот она там, если видите сейчас. Вот, приблизительно там фольга. В ней картошка с колбасой. Добились углей. Все, теперь можно, в принципе, готовить. Костер готов. Вот сейчас вытаскиваем колбасу. Послушайте звук. Колбасу в фольге. Очень простой рецепт. Послушайте.
Она внутри шкварчит, как будто на сковородке жарится. Да. Очень классно. Пойдем разворачивать. Момент X. О, Саня. Запах просто обалденный, ребята. Вот такая вот штука получается. Очень все просто. Где-то был нож. Очень все просто. Ничего заморачиваться нет ни с какими мангалами. Просто в фольгу. Вот у нас тонкая фольга в нескольких слоев, но можно делать в толстую. И, пожалуйста, обыкновенная, прекрасная. Вот так вот. Отлично прожаренная, прекрасная. Ну, немножечко подгорела, ничего страшного. В самое пекло бросать ее, конечно, не надо бы. Но с краешку на угле и немножечко прикрытие отлично просто получается. Очень вкусно. Ихос, ну как? Во, чай себе Вот налили. тут налили. Чай. Жареная вот такая прекраснейшая колбаса. Бутерброд. Всё Кстати, скромно, но все вполне. ребят, спасибо за 100 просмотров. Вот, Да. буквально Первое сейчас видео набрало 100 минут назад, просмотров. да, минут назад посмотрел. Там еще у нас Чекнул. печется картошка, попробуем ее. Здесь у нас просто чисто такой босяцкий выезд, без особой подготовки. Взяли, что было, просто снять видео, показать, как будет заходить. Вкусно? Мгм. Балдеж. Лучше, чем дома есть за столом. Мгм. Вот так вот. Ну все, будем питаться и возвращаться домой. Распаковка картофеля. Да. Вот. Вот. Картофель купили на Алиэкспрессе. Прям вот Смешно. прям с фольгой продают и присылают. Что вообще не заморачивались люди в России. Просто тут берете на Алиэкспрессе, покупаете просто килограмм упакованного фольгованного картофеля для походов. Китайцы же, они любят что для походов делать. Они все для нас сделали. Сейчас мы извлекаем первую картофельную и посмотрим вообще даже на ощупь примерно, что с ней. Такой же характерный шипящий внутри звук готовящегося продукта. Пойдем попробуем его распаковать. Пропекся ли он? Сейчас нам интересен сам эксперимент. Сколько времени и в какой интенсивности углей надо готовить картошку. Ну, судя по всему, пахнет просто потрясающе. В отличие от того, когда готовят там в ведре перевернутом или просто бросают в уголь, видите, здесь она целая и не сгоревшая, как обычно, чтобы потом не было черного рта. Но судя по тому, как я режу ножом, она абсолютно пропеклась насквозь, просто вся. Вот так. Полностью пропеченная картошка, ее совершенно спокойно можно есть. Вот, то есть примерно 15 минут в хороших углях, в фольге, чистая здоровская картошка.